Здравствуйте. Храп– это заболевание, которое при отсутствии лечения способно привести к довольно опасным последствиям. Если в некоторых случаях он появляется просто от неудобного положения, то чаще это оказывается сигналом, указывающим на те или иные проблемы в организме. Появление такого симптома – повод для обращения к специалисту, который поможет скорректировать ваше состояние. 5 причин, по которым может возникать храп. Нарушение дыхания – распространенная причина, вызывающая храп. Нарушения могут быть связаны с инфекцией, аллергией или дефектами носовой перегородки. С чем-то справиться легко, а для чего-то может потребоваться не просто медикаментозное, а хирургическое вмешательство. Решить проблемы может помочь влажная уборка, устранение из спальни тяжелых штор и ворсистых ковров, где могут скрываться пылевые клещи, провоцирующие аллергию. Положение, которое вы предпочитаете во время сна, тоже имеет значение. Оказывается, любители спать на спине храпят гораздо чаще, чем те, кто спит на животе или на боку. Происходит это из-за того, что язык просто западает, сужая дыхательные пути. Храпящих людей достаточно попросить перевернуться или как-то изменить положение тела, чтобы они перестали издавать во сне эти ужасные звуки. Почти в 90% случаях это действительно помогает. Любители пропустить бокал вина в конце дня могут подумать, что не делают ничего плохого. Пропустим дебаты о вреде или возможной пользе алкоголя, сосредоточившись именно на храпе. Алкоголь расслабляет мышцы дыхательных путей, что и может приводить к сильному храпу. Сильный храп часто мешает высыпаться, а поэтому на утро человек чувствует себя разбитым и подавленным. Люди, страдающие избыточным весом, храпят чаще и сильнее, чем те, чей вес в норме. Это происходит из-за того, что их мышцы шеи не находятся в тонусе. Помочь могут специальные упражнения по укреплению шейных мышц, а также стандартные методики, помогающие сбросить лишний вес. Храп – еще один повод проверить состояние щитовидной железы. Часто он возникает в том случае, если она недостаточно активна. Нормализация ее работы, прием соответствующих препаратов, удивительным образом способны снизить уровень храпа или избавить от него вовсе. А на этом сегодня все. Спасибо за просмотр и жмите колокольчик, чтобы не пропустить новых выпусков.